Доброе утро добрым людям. День 6 января 2023 года. Странный стук зовет в дорогу. Может, сердце, а может, стук в дверь. Путь в 1000 шагов всегда начинается с первого шага. Не страшно ходить в первый класс. Страшно не хотеть ходить во второй класс. Здоровья вашему скафандру телу после успешных утренних реинкарнационных практик.